З Ганною Резидіною, яка зараз нас зайде до студії, ми хочемо показати, як власне Ганна була на чемпіонаті світу з художньої гімнастики в 2013 році, де вона отримала золоту медаль, стала чемпіонкою світу в правах з обручем. Це предмет, який найкраще вдається. але зараз Ганна про це розповість більше. І от на церемонії нагородження під час підняття українського прапору, там випадково заграв гімн Росії. По повторимо цей момент. Ми от з Ганною згадуємо 2013 рік, коли вона стала чемпіонкою світу, отримала золото в вправах з обручем. І Ганна розповідала в своїх багаточисленних інтерв'ю, що це їй вдається не краще, цей предмет і вправа. Але от двома іншими дівчатами срібло і бронзу тоді отримали росіянки. Насправді традиційно вони отримують медалі. І зараз. Будемо говорити про все, але перше про раз ми вже говорили про Росію тут і щойно то от про цю вічну конкуренцію в спорті вона теж є між українками і росіянками. І розкажіть, як вам вдається дружити з сусідами? Ну це важливо насправді зараз. Вже з ну насправді ми соперники ще з покон віков і до війни, яка прийшла у нас, да в країні. не знаю, вот честно, всю сознательную жизнь, еще когда я была маленькой, по телевизору болела за Аню Бессонову, Наташу Годунко, я помню, что всегда было соперничество между Россией и Украиной. Это две сильнейшие школы, и всегда боролись за золотую медаль, потому что медалей, к сожалению, только три, вот, а претендентов очень много. А, то, что произошло год назад, не самое приятное событие, скажем так, для нас. Но мы стараемся все равно держать спорт вне политики, хотя это очень сложно. Потому что ну, лично у меня, так как можно сказать, у меня забрали мой родной Крым, мою родину. Мне сложно вообще, в принципе, смотреть на российский флаг. Ну, скажу это честно. И ну я из-за этого, в принципе, не вижу с родителями. То есть очень много таких неприятных моментов, но, естественно, это не касается девчонок, с которыми мы соревнуемся на площадке. Это не касается тренеров, которые их готовили. То есть в спорте мы общаемся, как будто бы ничего и не было. Про политику не говорят. Нет, про политику мы, естественно, не говорим. Мы доказываем работой на площадке, скажем так, соревнуемся. Но зараз больше все азарт <говорит> их перемогти. Естественно. <говорит> Вообще у нас как-то, не знаю, уровень мотивации, он очень поднялся. То есть мы еще патриотичнее стали, еще за нашу любимую Украину. Мы, честно, готовы ну, ну, на очень многое. И, естественно, ну, соперничество оно придает еще больше сил. Ганна, але ви починали в Сімферополі тренуватися. Да, да. Звіти і інша відома олімпійська чемпіонка Катерина Серебрянська там теж була школа. І зараз я так розумію, що ну ви тренуєтесь вже давно в Києві. Я знаю, да, але... я тренуюсь давно, але у мене мама тренер, старший тренер по художній гімнастиці. да она в Сімферополі. Очень інтересна дуже така ситуація сложилась. А Сейчас мама у мене тренирует на Росію. потому что школа в Симферополе сейчас под российским флагом. То есть тоже странно, дочь как бы выступает за Украину, и моя мама вроде бы тоже за Украину, но она вынуждена тренировать на российскую сборную, скажем так. А девчата залишились все те сами, только теперь они выходят граждане Российской да, Федерации. Да, как-то так. Ну, кто хотел, девчонки, патриоты, скажем так, Украины, они переехали в школу Дерюкиных, тренируются у нас в Киеве, а тех, кого нет возможности, это тоже не так просто переехать в другую страну. Те остались, да, в Крыму и выступают за российским флагом. Кто-то рад, кто-то не очень. А мама, с чем батьки теперь Ну, mm, как без для мамы это вообще такая больная очень тема, потому что, ну как, ну всегда и моя мама тренировала за Украину, и очень много девчонок отдала именно в украинскую сборную. И, ну, сложно, очень сложно на самом деле. Пытаемся вообще говорить, не говорить о политике, потому что, ну, можно сказать, семью разорвали, вот честно. Вы, колоссальные, а, раз Как раз-таки, мама приезжала ко мне пару дней назад, и я ее видела, наверное, первый раз за вот полгода. Хотя раньше э, мама ко мне приезжала ну, по несколько раз в месяц. Сейчас это очень сложно, так как поезда уже прямые не ходят, лететь только через Россию. Мама лишний раз через Россию просто не хочет лететь. Поэтому это все очень сложно. Даже элементарно приехать к родной дочери. Это сложно. Также мама не участвует то есть, со своими детьми в чемпионатах Украины уже, потому что она, можно сказать, не имеет права. Вот Очень так. печально. Очень печально на самом деле, да. Тим не менше, ви якось інтерв'ю говорили в 2014, тисячі якщо не помиляюсь, що ви жили в гуртожитку тут в Києві, да. так коли тренувалися, і вам, хоч ви отримали там і золото, і бронзу, і срібло, так на тому да. чемпіонаті світу. У вас чотири було медалі. Тоді чотири да. чотири. Да. Але вам держава так квартиру тоді не дала, хоча могла uh -huh. б і досі не дала. Ні, тому що в той момент у нас помінявся мер. как нам объяснили. То есть обещал один мэр, но его потом сняли. Это Нет, попов на тот момент был у нас. И потом как бы все дело у нас очень сильно поменялось в стране. Медали заработали, не я одна, еще заработала и Алина Максименко медаль в индивидуальной программе, и групповые упражнения заработали медаль. То есть такой комплект серьезный. Да, действительно обещали квартиры но мы их не получили, потому что, как нам объяснили, ну, власть поменялась. что ты на это скажешь? Ну да, власть поменялась. Ну, и все. Как-то так. Но вы верите, что все требует. Да, я верю, что... Вообще я верю, то, что спорт будет развиваться, в спорт будут вкладываться деньги. И потому что, честно, спорт в нашей стране это действительно ну, то, что прославляет. И я бы сейчас ну, все возможные силы отдала именно в спорт, потому что мы поднимаем наш флаг, мы заставляем играть наш гимн по всему миру. Ну, это достижение страны. А у нас, к сожалению, спорт — это ну так, на второй, на третьей позиции. Ну, вернее, у нас есть спорт, но футбол и бокс. И, в принципе, все. Хотя другие виды спорта тоже приносят медаль. И ну, нас, честно, даже больше иногда ценят в других странах, чем даже ну, вот в родной Украине. Розповідали недавно про те, як виступали в Америці, про те, що в Америці вас дуже підтримують, да. ну Україну саме, і через ці події, які відбуваються, кажуть, що ви справжні героїні і запрошують навіть здається жити сюди. Да, ми не да. Нас особливо, от, год назад, коли це все вот, произошло на країні, uh, можна сказати, війна, і перший старт, куди ми поїхали, це була Франція, Кубок Міра. Нас зустрічали, як героїв, чесно, тобто... На нас смотрели такими глазами, да, нас всегда приятно воспринимали, но сейчас просто, ну, люди с такой поддержкой нам так аплодировали, нас так поддерживали, что мы просто выбрались, то есть то, что мы прилетели на соревнования, мы не сидим дома, мы все равно летаем, выступаем, не останавливаемся, ну, очень было приятно, конечно, но ну, и люди нас в тот момент поддерживали каждое соревнование. А потом американцы. Uh, да, но Америка как-то, не знаю, нас по-особому любят, наверное, вот в Испании и в Америке. Вот я не знаю почему так, но uh, каждый год мы летаем в Лос-Анджелес на соревнования. Это, в принципе, не такие серьезные соревнования, но именно вот как-то так сложилось, что традиция. Каждый год мы начинаем uh, наш новый сезон именно с этого турнира. И там, конечно, нас вообще, ну, так любят, ну, просто, я не знаю дети закидали игрушками, то есть там было вообще столько эмоций, море любви нам подарили. И сейчас вот завтра буквально утром я вылетаю на соревнования в Испанию. Испанцы тоже нас, Украину обожают по-особому. А скажите, вы брали участие в Лондоне в Олимпиаде да. 2012, 2012, и сейчас, очевидно, готовитесь до 2016. -го. Все силы на это да. Это основная цель рио де -Жанейро, потому что в Лондоне, ну, можно сказать, что я была маленькая, маленькая, не знаю. В общем, я не выполнила все свои цели. Возможно, я была действительно еще слишком молодая, и я не понимала, что такое Олимпийские игры, насколько это ответственно, насколько нужно полностью отдаваться при подготовке. Ну, ничем, видимо, не доросла. Вот эти были восьмые, -я, я не помню. Десятые. То вот есть я попала в финал, все безумно радовались, но гимнастки Украины всегда были в пятерке лучших. И для меня это, честно, был полный провал. И, конечно, основная цель Рио-де-Жанейро, и не секрет, что самые большие как это, мечты, да, это, конечно же, попасть на пьедестал. Для этого будем делать все возможное. У нас есть действительно команда, это весь тренерский коллектив. И в целом, да, у нас нет таких возможностей, возможно, как у России. У нас нет таких залов, у нас нет таких площадок, да, у нас нет такого финансирования, хотя это очень важно. Но у нас есть другое. У нас есть такой бойцовский дух уже, наверное, который выработался тренироваться и при войне. У нас зал находится в центре города, это Октябрьский дворец. Я хотела дорочи про Да, и то есть, в принципе, мы все видели, то, что происходит, в принципе, через окно как выстраивался Майдан, как они питались, как они шли. То есть, ну, все это происходило в наших глазах, и, ну, не знаю, мы такое пережили, что мне кажется, плюс у нас такие великие тренеры, Альбин Николаевна Дерюгина, Ирина Ивановна Дерюгина, Ириша Блохина, ну что, мне кажется, нам уже ничего не страшного в этой жизни. Я, до речі, раз ви я хотіла вас запитати про це пізніше, але раз ви згадали мені розповідали, що ви навіть тренувалися, коли розстрілювали майдан, що чи не в ці дні не 8, Ой, 18 чесно, лютого. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю той момент, коли я не пам'ятаю, коли це було число. Но я помню, что часа в 4 вечера мы тренировались, а нам сказали просто с паникой тренеры, быстро все собрались, быстро поехали домой, потому что сейчас перекроют все движение, сейчас будет э, стрелять, сейчас будет очень страшно. В общем, ну, то есть свернули всю тренировку и быстрее, быстрее, чуть ли там не с охраной, на сырину пыталась как-то провести домой. И на следующий день мы не тренировались, то есть мы пропустили довольно-таки много. Мы неделю, наверное, сидели просто по домам, потому что нам сказали, вообще не высовывайтесь, ну, потому что просто страшные вещи будут происходить на улице. А как вы взяли крымчанка, ну, до этого все оставалось, до того, что происходило на Майдане, на ваших очах, пока вы тренировались? Ну, оно... я бы себе это выявляла, Но что оно это? было очень страшно. Оно действительно было очень страшно. Но я на тот момент ни в коем случае не могла подумать, даже представить, что итог этого всего — это то, что Крым перейдет в Россию. Вот честно, у меня вообще, у меня это даже мыслей такой не было. И когда это случилось, но ну, я до сих пор, если честно, не могу в это поверить, что вот именно вот так все получилось. Я подумаю, это вы не те люди, что стояли на Майдане? Частково, потому что Да уже винить, уже и жалко тех людей, которые уже не с нами. И тут сложно искать виноватых и правых. То есть тут, тут уже как есть. Дай бог, я все равно верю, что Крым когда-то вернется к нам, потому что это действительно Украина, это часть Украины. И я считаю, что справедливость должна восторжествовать. А вот, я просто в это верю. И главное, чтобы у нас было мирное небо, потому что очень много девочек из сборной, из, из Луганска, Донецка. Крым хотя бы там не было огня, войны. войны скажем так, еще, можно сказать, легко отделались. А Су. то, что происходит в Луганске и в Донецке, просто у нас тоже второй номер, Виктория Мазур, у нас Луганска. И она вообще, то есть она с мамой не может даже связаться. Ну, а это влияет, это влияет на подготовку, на тренировки, на соревнования. Как раз вот, когда Крым забрали в Россию, у нас была этап Кубка мира в Венгрии. Честно, это был самый мой провальный старт. Ну, я вообще не могла ни о чем думать, потому что я связывалась с родителями. И мама мне говорила, что происходит. Ну, плюс я сама видела новости, интернет, все это сейчас очень доступно. Ну, естественно, я выступила там ужасно. Как я по-другому могла выступить? Ну, то есть, оно очень все влияет. И переключиться, абстрагироваться от этого очень сложно. А зараз вы избираете волю в кулак все. Конечно. До У летят. нас нет другого выхода, конечно. І знову таки, конкурентами будуть найбільшими росіянки, да. ви це знаєте. Ви знаєте, хто який номер зараз має в цьому світовому заліку, Так. Да. Ви зараз які, які, яким номером іде? Ну, На прошлом чемпіонаті світу в 2014 році я була третя. І В третя, і в фіналах я була третя. Хочеться двигатися вище. честно хочется, и поэтому будем работать, стремиться к этому. Главное не останавливаться. С чем Дерюгина говорит? Вот они же такие, что умеют чемпионок на тренажерах. Ой, <с ой, как умеют, да, у нас все жестко в зале на самом деле. Ну, у нас как, у нас хорошо никогда не бывает, у нас всегда плохо, знаете, такое, то есть даже если ты что-то сделал хорошо, и даже если ты себе понравился там на видео, когда просмотрел. Ирина Ивановна с все равно скажет, это все плохо. Ты приходишь в зал и понимаешь, что да, действительно все плохо, работаем дальше. Ну, нас строго. хвалят, но очень редко. Очень Но я вот, все, думаю, девчата любят художественную гимнастику, все там дивляться, потому что это не только там номеры, это музыка, это крас красивые костюмы, это там танец и так далее, и так далее. вас как-то через все події, не знаю, репертуар той самый, вы меняете что-то, не знаю, на более жесткое, боевое, или это все ну, роман? Нет, наоборот, пытаемся, музыку. ну не могу сказать, что позитивное, братья, позитивный стиль, это немножко вообще не стиль украинской художественной гимнастики. У нас всегда что-то такое, драма присутствует, какая-то сентиментальность больше. Мы любим, чтобы после наших упражнений люди плакали на трибунах. То есть, ну вот любим мы такое. Конечно, присутствует что-то веселое, но не прям бразильский карнавал, скажем так. Хотя бы я, я была бы не против. репертуар, не знаю, он как бы всегда подбирается не по происходящим действиям, а по внутреннему состоянию. Поэтому, не знаю, я считаю, что удачная программа в этом сезоне у меня. Главное ее доработать, отшлифовать. Работы, конечно, очень много. На Олимпиаду будет даже шесть новая. Думаю, да. Думаю, что то обновится. А для вас, как и раньше, главное, это там... Обруч, или что, что вы теперь это Не, ну мой любимый именно предмет, вот как сам предмет, это обруч. Не знаю, комфортно я себя с ним чувствую. Мячик, вот не знаю, всегда у меня такой страх скользкий, куда-то укатится, вот, вот не знаю, вот мысли это меня не покидает. Ленточка коварная, потому что может завязаться в любой момент, и со мной такое уже было, и не раз. Ну, очень коварная. А к булавам как-то спокойно отношусь, как к предмету именно. Поэтому обруч у меня все равно в фаворитах. Будете удосконалювати інші предмети. Звісно, щоб... да. так. Совершенство нет приділа. Дякуємо, дуже дякуємо. Ганна Резидінова, наша чемпіонка світу з художньої гімнастики, була в нас в студії, і ми хочемо показати вам одне з останніх відео 11 лютого 2015, тобто цього року, виступ Ганни Резидінової на Кубку України з художньої гімнастики, де ви отримали золот. Да. Давайте дивимось.